Друзья, привет! Саша Иванов, канал «Живу на земле». Конец июля, Тверская область. Самое-самое лето. Просто вот теплое, приятное, прекрасное лето. Знакомая стояночка. Давно, правда, здесь не был. Тут кто-то ездит постоянно. Так-то все более-менее нормально. Нужно чуть-чуть сейчас будет подсобрать мусор. Ребят, не злитесь про мусор. Это, знаешь, как дети. Они сначала в штаны ходят себе, а потом нормально начинают. И здесь вот многие до сих пор ходят себе в штаны. Где ел, где жил, там и сходил. Несложно. Буквально сейчас 3 минуты. Вывезу. Даже в город не надо везти. Рядом с такими туристическими местами у нас уже организованы давным-давно на дорогах, на таких, на попсовых, кагаты стоят. Даже не относится никакой ни к деревне, ничего. Специально для того, чтобы с берега люди могли отдохнуть здесь по-человече и вывести за собой мусор. И тут буквально вот пакетик с собой захвачу, вообще не сложно. Кресло. Самое главное. Здесь, похоже, будет костер. Где-то здесь поставлю палатку. Места на берегу достаточно. Ну, вот здесь растительность. И, в общем-то, бросать нужно будет в середину. Наверное, достаточно будет 3 удочек. Причем одну совсем маленькую возьму. И 2 крокодильчика. Один 2,7, другой 2,4 метра. Вот как раз одно отделение в чехле. Это садок сюда войдет. Подставки с обычного рыболовного магазина. 3 штучки нам нужно будет. И 2 домки. Чик. Пачки, пенопластик, 3 бубенчика, а это телескопические донки. Одну маленькую поставим. Она хоть длиной тоже будет 2,4, как и один из крокодилов, но заброс у нее гораздо короче, комфортный. Сейчас по ходу дела прикормку сразу начну готовить. Магазинную чуть-чуть увлажню и с вареным пшеном перемешаю. Теплая водичка летняя. Приятная. Дрова с собой привез. Ибо пилить тут уже особо нечего. Очень необычное место в том плане, что во второй половине лета солнце садится прямо напротив противоположного берега, и можно наблюдать закат. Вот сидишь, и вот он, закат. А утром, наоборот, будет хорошо, будет солнышко вставать за спиной, там маленько защищает деревьями, и можно подольше половить до жары. Старые катушки стоят с крокодилов на телескопической, на этой удочке. Сейчас заказал уже новые, они пришли, надо поменять. Взял такие же белые, вот как на крокодила брал, и заказал еще один телескопический такой спиннинг, донку. Вот эти у меня 2 в длине 2,40, и один взял 1,10 м. Причем говорили, точнее писали там на Али, что 19 сентября аж придет. Я думаю, да ладно, какой кошмар. Прислали все через 2 недели, 3 катушки и это, еще один. Они у меня больше для пешеходных рыбалок.
И вот для таких, когда нужен совсем небольшой заброс, когда есть смысл летом попробовать половить около самого берега. Длинной удочкой тоже можно близко забросить, но заброс получается такой не особо интенсивный, ну как так вялый. И кормушка летит, перекручивается оснастка, часто зацепляется за основную леску, поэтому для каждой длины удилища свой такой оптимальный заброс. Вот эти удочки, которые 2,40, 2,70, они бросают в среднем на 35-45 метров. Промерялся как-то на колышках. А коротеньким, точнее не коротеньким, вот этим телескопическим, и можно забросить буквально здесь метров на 15, на 20. Здесь будет стоять утром. Надеюсь, что будет самая такая основная рыбалка. Сейчас, конечно, посмотрим и с вечера, что будет происходить. С утра поставлю здесь маленькую камеру, будем поклевки видеть, если они будут. Места такие интересные в плане того, что тут либо да, либо нет. Либо рыба клюет, либо она не клюет. Она здесь такими подходами. Когда подходит, начинает клевать на все удочки, сколько у тебя стоит здесь на берегу. А если ее нет, то ее нет. Прикормка тут, что тут умничать? Пшено. Пшено сварено. И вот магазинная прикормка, которую увлажнял. Сейчас еще чуть более липкую ее сделаю. Перемешаю с пшеном. По прикормке, по оснастке все ссылки оставляю. Секретов никаких нет. По тактике ловли готов и делюсь вообще всем, что есть. Буду очень рад, если у вас тоже получится поймать своих рыб. Да многие ловят уже. Группа ВКонтакте есть «Живу на земле». Не для меня, а для вас, для ваших отчетов. И люди там пишут. Если честно, я столько рыбы не ловлю и никогда не ловил. Сколько там выкладывают и каких рыб. У меня главное не сколько рыбы, а побыть здесь на природе. Очень ценная вещь, вот это свежий воздух. Вечером посидеть у костра вообще просто огонь. А рыба, она уже как некоторый такой бонус. Такая оснастка, короткие поводки из плетенки, большие крючки, пенопласт. Здесь пенопласт и подсаживаю еще сало. Бывает сало просто без пенопласта. Это такая оснастка, с которой здесь реально можно ловить рыбу. Тверская область, Тверь, Волга, ниже Твери. Ну, не советую сюда ездить летом, народу просто нереальное какое-то количество. Большая удача найти место на берегу. И так вот недели 3 сюда собирался. Сегодня чувствую, что пора ехать. И вот получилось так, что свободное местечко. И то здесь чей-то купальник висит на веревках, еще такой влажноватый. Люди днем купались. А насчет оснасток и удочек, те, кто ловит здесь на фидер, пытаются ловить, показывают обычно такую маленькую рыбку. А те, кто пробует ловить на донки с другими оснастками, очень любят рассказывать про восточный ветер, про то, как давление падает и всякие такие вещи. Мы здесь пробовали ловить на все и продолжаем ловить на то, что работает. На каких-то реках с очень сильным течением сам ловлю на фидер. Есть про это видео. Там другая оснастка для того, чтобы поводок стелился по течению, как и прикормку размывает. Здесь ничего практически не размывает. Вот она будет лежать прикормка, и вот они крючки здесь с приманкой. Солнце село. Это самое такое трофейное время. Может быть, подойдет крупная рыба к берегу. А может, не подойдет. Тут вообще так на удачу. Говорю, она, когда подходит, начинает ловиться. Прям сразу на 3 удилища. Потом отходит и тишина. Что хочешь ты там, прикормку меняй, там что угодно, просто она гуляет здесь сама по себе. Большую стаю леща как-то накормить, прикормить, ну это довольно сложно.
Даже если ты там перекидаешь все ведро этой прикормки, ну, они съедят его минут за 30, и поклевки прекратятся. Поэтому нужно ловить момент и вылавливать рыб. Клипсовать ничего не буду, но донки придется забрасывать примерно в одно место, потому что слева от меня, помимо деревьев, там еще тина есть в траве. В воде тина. Это будет как основная. И вот справа и слева от нее нужно будет забросить. Довольно глубоко здесь. Маленькую телескопическую вообще сейчас здесь неподалеку. Надо как-то кинуть. Как-то вот так, что ли. Вот. Пару лет назад, тут примерно на таком расстоянии, поймал здесь 3 лещей. Взвешивать тогда не взвешивал. Но один в районе двушки и 2 таких чуть поменьше. Переклевали. Они только начало темнеть. Вот сейчас примерно в такое время, может через полчаса. Это вот 2,70, а вот это была 2,40. И заброс примерно одинаковый. Перебрасывать буду раз в 15-20 минут. Сейчас без 10-9. По тактике есть 2 варианта. Либо с вечера она начнет ловиться и придется... Ну как придется? По рыбе будем судить. Если она будет ловиться ночью, то придется ловить ее ночью. Я только за. Если с наступлением темноты поклевок такого ажиотажа не будет, то надо будет лечь спать и хорошенечко половить ее утром. Что, в принципе, тоже люблю. Пораньше встать и прямо утром тоже можно костерчик пожечь с вечера. Это как в мотоциклетной сфере. Говорят, все будут ездить на эндуро. Это эндуро, такие мотоциклы кроссовые, адаптированные к более-менее адекватным условиям. Там по лесу на них гонять, где-то там по пересеченной местности. Также по рыбалке, можно сказать, все будут ловить на донки. Спиннинг, фидер, какие-то поплавочные направления. Все это очень круто и азартно. А вот эта ловля на донки, это некоторый такой образ жизни именно на природе. Когда можно пожечь костер, посидеть, полюбоваться природой. Вот как модное слово карп-фишинг на платнике ездит. И спортсмены рыболовные тоже они ездят. Там смысл в чем? Набрасывается много прикормки, завозится туда, как-то доставляется кормушка поводком там с большими насадками на большого карпа. И точно так же на берегу они сидят, ждут поклевки. Получается не только рыбалка, а еще и вот вся вот эта окружающая обстановка. Сегодня даже не брал с собой газ. Курочку разогрею на костре. Из дома есть с собой гренки. Картошечку запеку сегодня с салом. Сейчас, пожалуй, с вечера приготовлю всю еду, чтобы утром можно было половить рыбу, спокойно покушать. Уже чтобы все было готово. Ну, вдруг она будет ловиться. Сейчас пока поклевок нет. Бывает такое, что приезжаешь на это место, поклевки сразу начинаются. Вот так разрежу. И вот так. Картошинка. Кусочек сала. Вот так. Вот так. Вот такой будет супер турбо бургер костровой.
Фольга хорошая попалась, написано было для гриля. Она такая толстая, прочная. Хотя и в обычной тоже всегда все нормально. Там кто-то ходит в траве. Небольшой или ежик, но так довольно шумно. Вон там колышется. Я его вижу. Да, это еж. Сейчас, может быть, выйдет к нам. Ага, выходит. Вон. Уху, какой небольшой. Большой еж. Что довольно странно, что он не боится людей. Ежик. О. Брикетик с помидорками на костре тоже запечь. Сейчас перекусил сало-то с гренками и есть перехотелось. Сходил, перекинул донки. Поклевок нет. И вот думаю, костерчик разжечь, чайку на костре сделать и, наверное, ложиться спать. А все приготовить завтра и завтра и покушать. Посмотрим, может быть, поклевки еще начнутся, конечно. Чтобы ежик ночью не уволок, сложим все в ведро. Потому что ежики ходят здесь не просто так. Да. Подбирают какие-то остатки пищи. Ну так, конечно, вот с собой привез пол ведра еды. Домой заберу. Еда с костра, это супер. Так. Так. Сейчас чай поставим, пока чай греется. Палатку надо наладить. Вообще какое-то сказочное место. Полностью окружено деревьями. Стол стоит, кресло. Сейчас будет еще палатка.
Тут же рядом донки. Электрики меняли провода рядом с дачей, там на, ну не на, а в лесу практически. И поставляли такие куски проволоки. Думаю, в Ниве-то оно всегда пригодится. Сейчас мы будем модернизировать ковшик. Алюминий. Сумка такая, там масла, всякие тормозухи, домкрат, веревка. Такие необходимости для русского автомобиля. Это что ли сделать? О, то, что надо. Угу. Круть. Ну-ка. О. Вот как-то так. Так, или вот так. Да, наверное, вот так. О, супер, супериор. Вот здесь кирпичик. Вот так вот. Ага. О, ребята, и сегодня будет у нас чаечек с костра. У нас с вами Иван-чай собственного сбора и водичка вскипяченная у костра, на костре. Лучше всего, конечно, турка подходит, но что-то я не могу найти турку свою. Вот это ковш тоже костровой. Сейчас лодка большая проплыла, и поклевка тут же. Вон волны какие. Тут вообще цунами. Просто смотрите, что творится. Вообще. Вторая поклевка. Подлещик на первый. На второй удочке тоже клюет. Ребята, это маленький по этим меркам, по местным. Ну, точнее, на этом месте клюет обычно лучше. О, второй шатает как-то уже поинтереснее. Есть места даже, где даже малюсеньким рыбкам рад. А есть места, куда приезжаешь за нормальной рыбой. Самое интересное, что вот он там, видно, муть со дна поднял, и рыба сразу начала все хватать. Да. Тот, похоже, все-таки был крупный. Вот маленький. О, да. На такой огромный крючок насадился. Давай, газуй. Вот что такое случилось, да? Стояли удочки, никто их не трогал, ни поклевок, ничего нет. Проезжает лодка. Там большая лодка как-то у нее. Ой, вот и на третью удочку. А может быть просто подход.
Пересадить-то удастся. Может быть, рыба все-таки подошла. Какие-то большие куски. Ну, надо пробовать и на большие, и на маленькие. Здесь сейчас просто без сала заброшу. О, там прям рыба есть. Ребята. Это самая короткая дистанция. Ну-ка. Тоже размер какой-то похоже. Несерьезный. Да. 4-го номера крючки. Овнер Пинхук 50922. И вот как он это делает. Вот посмотрите, какой крючок и какой рот у рыбы. Давай, беги. Вырастай. Пшоночка. А было бы 4 удочки на берегу, сейчас клюнуло бы на все 4. Так. Чаечек закипает как-то с одной стороны только. Это не совсем правильно. Подгоним уголечки под него. О, пошло бурление. А вот и Иван-чай. Ох, много не надо. Вообще чуть-чуть, ну еще маленечко. Вот вообще пол чайной ложки на пол-литровую кружку будет достаточно. Когда сам все делаешь, свеженько, все вообще супер. Так. На завтра термос заварю еще. На термос как раз примерно 1 чайная ложка. Термос литровый. Надо еще водички. Половиночку где-то. Палатку. Кто-то спрашивал: Саш, а чё в машине не спишь? Ребята, надо просто 1 раз поспать в машине и поспать потом в палатке. И сразу будет все понятно. Если бы не было палатки, то да, спал бы в машине. Если бы не было машины, то у костра. У костра можно спать. Было время, спал у костра. Ну, человек очень быстро привыкает ко всему хорошему. И отучить его потом от хорошего крайне сложно. Делов буквально на 10 минут палатку разобрать. У меня вот есть такая небольшая палаточка. Она и место немного занимает. А высыпаешься в палатке на природе даже лучше, чем дома. Ну, само собой, спальник, маленькая подушечка. И вообще все просто супер. Бывает, даже едешь на рыбалку, на природу, особенно вот весной после зимы, и прям думаешь: о, круть. Поспать прямо на земле, свежий воздух. Это вообще такое божественное приключение.
Ну, смотрите, что получается. Пенка туристическая на полу. Спальник, подушка. Все вообще просто супер из пупер. И палатка. Палатка герметичная. Ну как герметичная? Воздух проходит, а комары не пролетают. Просто, может быть, человек спрашивал про то, что почему в машине не сплю. Тот, у которого есть опыт ночевки только в советских палатках. Советские, польские, вот эти брезентовые. Кто застал, у которых еще даже змеек не было. Вход застегивается на такие напуговки, как бы. И вот этот брезент, он чуть-чуть топорщится, он намокает, высыхает. Они промокают от дождя. Вот смотришь на потолок, он такой весь в изморосе во время дождя. Я маленький был, когда ночевал в таких. У меня была такая палатка. Сначала бежишь в лес, жерди вырубаешь, потом вставляешь их. Ну, они палатка без распора, там брезент, и так она тяжелая, большая. И вот потолок весь в изморосе. Думаю, ох, ничего себе, пальцем вот так провожу. И начинает с этого места капать. Я думаю, да ладно, еще в другом месте пальцем тоже трынька. И там начинает течь. И вот лежишь, пенок не было этих. На каком-то старом одеяле, все сырое, все вот это. А вход, который топорщится, вот брезента, туда комары пролетают, он даже газа не сбрасывает. Просто в эту щель. И вот лежишь там все в этих комарах. Вот так вот. Они тебя всю ночь едят, репеллентов не было. Сейчас, когда большая палатка бывает, налетит туда всякое это, ну, комары, там, мошки, спиральки такие подожжешь, буквально там маленько поводишь, все, никого. Ложишься спать, тишина, покой. Только вот снаружи звуки кузнечики, птицы, какие-то вот ежики тут бегают по ночам. Все такое, вот эта обстановка, и ты лежишь, ну, полностью защищен от внешней среды, так, чтобы они к тебе в палатку не заходили, и ты все слышишь. И вот это прямо на земле, прямо здесь рядом все. Это очень круто. Чаечек как раз заварился. О, горячий он в этих в термокружках. Рыба с вечера не клюет. На самом деле оно и к лучшему. Ночью поспать, утром пораньше встать. Вообще тоже огромная благодать. Как только пропадает интерес какой-то к жизни, ну, становится все как-то обыденно, скучно. Вроде это неохота, то неохота. Посмотри обязательно, соблюдаешь ли ты режим дня. Если не вставать по утрам, то все превращается в какую-то сплошную рутину. Бывает, конечно, по работе такое, что приходится работать и в разные смены. В утро, в день, вечер, в ночь. Тоже попадал на такие работы и работал, понимал, что то место, где ты находишься, это всегда наилучшее для шага вперед. И вот шагом вперед было что-то изменить в жизни. Как-то перейти на тот уровень, когда даже не то, что уровень, а тот вид деятельности, когда по утрам нужно вставать. А если у тебя свободный график, то в любом случае нужно заставлять себя как-то вставать с утра, иначе жизнь просто становится скучной и неинтересной. Медленно погружаешься в какое-то дно просто. Это как в притче, когда к Всевышнему прилетела сова и говорит: Всевышний, говорит, мы с тобой так давно знакомы, мне хочется что-нибудь сделать для тебя. Он говорит: слушай, облети, пожалуйста, землю, посмотри, сколько живых людей и мертвых, кого больше. Ну, она прилетает через какое-то время, говорит: слушай, мертвых больше, чем живых. Он говорит: ты такая мудрая сова, как ты могла ошибиться, живых же вроде бы больше у нас живет. Она говорит: слушай, ну те, которые спали после рассвета, я их не считал живыми. Он говорит: тоже верно. В этом есть огромный смысл. Мало того, что бывать на природе, как-то ночевать здесь,
хотя бы просто побыть час-два. И в обычной своей жизни стараться чуть-чуть соответствовать ритму дневного животного. Кто-то говорит, а я там по своей природе сова. Слушай, ну если ты по своей природе сова, то ты по своей природе депрессивный, грустный, хмурый человек тогда. Меняй свою природу на жаворонка, вставай по утрам, и счастье оно будет тебя наполнять. И вообще в жизни все будет складываться по-другому. У меня это проверено на жизненном опыте, на своем. То, что мне где-то рассказывают, где-то что-то я слышу, принимаю как сведения, никогда ни во что не верю, не верую, пока сам не увижу это, пока не проверю. И вот вам всегда советую именно проверять все на себе, не просто так. Ну а по рыбалке, что вот донки стоят здесь буквально 3,5 метра мне до них, и я вижу, что ничего не происходит. Поэтому сейчас попить чайку, поночевать. Сейчас время еще только 10:30, можно вообще зачетно выспаться. Вот вечером тоже, если лечь спать, вот когда какие-то уставшие такие дни, вот удастся уснуть там вообще в 8-9 часов вечера, хотя бы до 10, высыпаешься очень быстро. А если регулярно ложишься после 12, то вот эта сова будет пролетать, она тоже тебя мертвым посчитает. Здорово здесь. Костерочек, природа. Сейчас маленечко еще сидим, потом поспать. И утром это круто. Вообще ты просыпаешься, и ты сразу на рыбалке. Еду тоже утром приготовлю все. Пускай свеженькая будет, что ее с вечера. О, жар такой хороший. Это доброе утро. Только что была поклевка. Не знаю, даже утреннее это или когда-то по темноте. Слышал, колокольчики звенели. Но я как бы еще спал. Сейчас придется через тину тащить рыбу. О, да ладно. Что-то приличное. Прям вообще нормальное. Угу. Гигантский хвост. Вот он. Утренний красавчик или ночной. Лещ. Ребятки. Погоди, друг. Вот это да. Вот он. Там в садке еще один, ну, не такой стандартного размера, такой, в общем, нормальный. Вечером только залез в палатку, кроссовки снимаю. Как бы, ты же на рыбалке, правильно, да? Поклевка, бам-бам-бам-бам. Думаю, ну что делать? Что там всю ночь будет висеть или сход? Все-таки за рыбой приехал. Думаю, выйду, вдруг там лещ большой. Вышел на среднюю донку. Вот ее даже перезабрасывать уже не стал. Нормальный подлещик, грамм 400. Забрал его. Ну, когда вытаскивал, раз на рыбалке же, испачкал кроссовки, испачкал штаны, испачкал рыбу, руки и рукава. В общем, вернулся с полным таким, с рыбным ароматом. Рыбалка же, правильно.
Лещ вот этот такой крупный клюнул почему-то не на сало, а на пенопласт, который был рядом. Поэтому сейчас на одной из донок вообще сало не стал подсаживать. На одной подсадил, на второй подсадил. С утра всегда течение почему-то немного сильнее, чем с вечера. Не знаю, с чем это связано. И сейчас мне все-таки кажется, что 2,7 крокодил. Вот посмотрим, подальше все-таки бросит. Когда маленько, может метров на 5 он дальше бросает, чем 2,4, да. И вот этот телескопический тоненький такой красавчик бросает ближе всех. Ну и можно и подальше забросить. Сегодня задача, чтобы он был именно на ближней дистанции. И он с этим отлично справляется. Вчера даже принес нам вот такую рыбку. Поклевки, правда, такие что-то не особо бодрые. Вообще нормально. Вообще прямо прилично. Сошла рыба. Может быть, подсечь надо было. Ух. Очень неоднозначный вопрос по поводу того, нужно ли подсекать на данной оснастке. Поводки все-таки из плетенки стоят. Когда поводок из лески длинный, да, там по-любому надо всекать, а здесь маленькие поводки, и от подсечки можешь наоборот вырвать крючок. Сейчас подумал, все-таки на дальнем забросе леска 0,4 стоит, она тянется немного. Надо маленько делать такую просечку. И в этом году необычное лето. Жара у нас стояла больше месяца, 30-35 градусов. Это не соответствует климатической такой норме, привычной для Тверской области. Больше похоже на какие-то на юга. Вот мы здесь в этом году живем на югах.
И вода сильно прогрелась. Поклевки какие-то вялые. Такие вот просто. Обычно вот на маленькую камеру удается снять, как там бам-бам-бам-бам-бам-бам. Вот так рыба себя ведет. А сейчас какие-то такие тык-тык-тык. И еще с человеком разговаривал, ездил на рыбалку, тоже, говорит, поклевывал. И тоже, говорит, поклевки такие, даже колокольчик не звенит. Говорит, просто вот так вот смотришь на удочку. Жарко. Рыбкам, похоже, в воде не привыкли. О, колокольчик надо повесить, а то какая поклевка не была, ее же надо услышать еще. Вот с донками колокольчики повесил, и сидишь на берегу, можно своими делами заниматься, рыба позвонит, когда, если придет. Раскочегариваю костер хороший, чтобы были угли. Вчера вечером то, что накрутил, вот сегодня будем зажаривать. О. О. Такая штука нам нужна. Лодки-то всякие проходят, эти большие. Складывается садок. Подрастащить его и вот так вот закрепим. Ага. Здесь вон какие горбы уже плавают. Парочка. Ух, жарища. Картошечку сначала. Она дольше всех будет печься. Здесь сбоку курочку. И овощи. Ух. Шкварчит. Сало там в картошке шкварчит. Картошку вот палку подзаточил. Надо еще подзаточить. Но оно пахнет уже жареным салом. Скорее всего, готово. Да, там мягенько внутри. Ух! Вроде бы картошка, а пахнет шашлыком. Сейчас пока из костра вытащу, чтобы остывало. Минут 30 прошло.
Помидорки точно готовы должны быть. Ух. Да и курочка. О, еще картошка. Круть. О. О, пища с костра. Это картошка. Супер. Какую-то вдоль резал, сало клал, какую-то поперек. И вот здесь получается вот такая пища. Помидорки. Помидорки еще горячие. И курочка. Курочки, небольшие кусочки. Друзья, всем приятного аппетита. Рыба пока особо не клюет. 2 леща у нас уже есть. Думаю, что полностью всецело полагаться на кого-то другого, ну как вот на рыбу, что она будет активно и будет клевать, ловиться. Это получается перекладывать ответственность с себя на какие-то внешние факторы. И если мы перекладываем с себя ответственность на что-то внешнее, то получается, что мы безответственные, правильно? Мы же не хотим быть безответственными. Мы берем ответственность за свою жизнь и за все, что в ней происходит, на себя. Поэтому всегда на рыбалку можно взять вкусно покушать и чудесно провести время вне зависимости от того, будет ловиться рыба или нет. Приятного аппетита еще раз. Ну и как обычно, сейчас начинаешь есть и начинает ловиться рыба. А если она и не будет ловиться, мы все равно поедим. Так, это такой беспроигрышный вариант получается. С рыбалки как минимум возвращаешься с печеной картошкой. Уже неплохо, уже какая-то добыча. Пара лещей сегодня. Ну, прям не понимаю. С вечера, если не клевало, сейчас 7:20. Когда же он будет клевать-то? Днем, что ли? Сегодня днем обещают опять плюс 30. Солнце все выше и выше, облаков на небе нет. Сейчас пока оно прячется здесь за елками, но по-хорошему надо уже сворачиваться. Палатку собрал, сейчас пойдем садок вынимать, подсушивать. Доброе утро. О.
Это одна вот эта с вечера вчера, которая была. И сегодняшний бонус. Вот такой. Вот это вообще нормальный красавчик. Времена сейчас довольно тяжелые по погодным условиям. Днем опять будет плюс 30. Река тоже себя ведет довольно так скромно. Как по талонам, не больше 2 лещей в одни руки. Ну, грех жаловаться. Домой 2 рыбки, зато вот такие. Так. И пол-ведра картошки с костра. Никогда не навязываю никому свою точку зрения, но рассказать хочется. Однажды очень помогло понимание одного анекдота. Когда мужик поймал золотую рыбку, и золотая рыбка ему говорит: мужик, слушай, на 3 желания времени нет, вообще сейчас очень занята, давай какое-то одно желание, и все, и отпускай меня, я поплыла. Он говорит: хорошо, давай, чтобы у меня все было. Золотая рыбка говорит: вообще без проблем, у тебя все было, и уплывает. И вот, чтобы жизнь не превратилась в то, что у тебя все было, или у тебя все только еще будет, стал относиться к любым вещам хорошо. Едешь на рыбалку, здорово, вещи надо разбирать, вообще супер. На самой рыбалке, понятно, это просто вообще круто. Надо собирать сейчас вещи, тоже супер. Уезжаю с рыбалки, тоже отлично. Все есть. Чтобы избавиться от того, что все было и все будет, а погрузиться в то, что есть, и начинаешь ценить каждую минуту, каждую секунду жизни, и все как-то оно становится по-другому. Конечно, жизнь идет как у всех, она когда-то началась, она идет и она пройдет. У всех 24 часа в сутках. Ну, наслаждаться этими часами — это гораздо интереснее, чем вспоминать о том, что было, или думать о том, что будет. Хорошая рыбалка, нормальный, кстати, вообще улов, картошка с собой, все супер. Спасибо, друзья, за просмотр. С вами был Саша Иванов, канал «Живу на земле». До новых встреч. Пока. Друзья, привет! Саша Иванов, канал «Живу на земле». Сегодня у нас будет путешествие к месту силы. Едем на ракете, выдвигаемся из Твери, проехали уже 50 километров в город Валдай, в честь которого названа Валдайская возвышенность.